Всем привет! Меня зовут Матвей, это мой байк, и это байк-чек для канала Хэнку. Мой Антоша, да, его зовут Антоша. Это ВТП Кризис 2015 года. Сзади, как видите, стоит байк автора канала Хэнку. Через несколько дней мы заснимем его на байк-чек, у него байк будет получше. Так что я вам советую засесть на этом канале и ждать новых видосов. Катаюсь я год. Втулка у меня сальт. И передняя тоже на промподшипниках. Рама это кризис. Значит, вынос сальт. Руль я уже не помню, руль какой-то. Короче, его где-то купил, я уже не помню, он давнешний такой. Значит, покрышки Одиссей 150 Max. Передние такие же в точности, а бота тоже Одиссей. Я вообще люблю фирму Одиссей, у меня много запчастей от них. Внутри камеры тоже Одиссей. Значит, звездочка Shadow of Cold. Красный цвет, гадюка. Педали Эклад. Значит, шатуны Сальт Плюс. Цепь у меня Эклад. Вот. Грипсы Одиссей. Уже раз шестой, наверное, говорю про Одиссей. И вот тут тоже. Вот. Значит, мое мнение о байке. Катаюсь на нем уже, как говорю, год. Мне он очень нравится, он удобный, расставка прямо моя. Кстати, рулевая у меня тоже сальт, как видите. Вот сальт. Вот. И значит, кататься на нем очень удобно. Это моя расставка, точь. В прошлом видео автор канала показывал, как ездить по них на моем велосипеде. И он сказал, что он смотрится не по нему. И нравится ему моя расставка. Значит, когда я его покупал, он был совсем чистый. Вот. Купил я его зимой и очень сожалел, что это сделал. Потому что я не мог кататься, но я сомневался об этом всем. И, значит, сейчас вот решил сегодня покататься, потому что невозможно. Вот, значит. Ну что у нас еще? Каретка у меня тоже сальт. Каретка тоже такая, нормально. Что еще сказать? Этот байк, как я говорю, очень удобный, хороший. Руль, правда, руль. Я не подумал, купил этот руль, и он мне оказался не подошел на велик, и когда делаешь бэкспин, он всегда задевается об куртку, об кофту, и значит очень неудобно. Спицы у меня тоже здесь, нет, спицы у меня Shadow, и те, и эти. Вот.